С вами Артем, и сегодня мы будем играть инопланетянская. Давайте зайдем. Так, уже скоро сейчас начинается. Так, наверное, вы увидите это сегодня. Ага, вот. Сегодня у нас будет капитан Марлин, и мы сейчас здесь будем. Так. Так, что они там говорят? Так, пока я уже изучил, но я их совсем не понимаю. Смотрите, что это? Инопланетяне? Стоп. Вот они, инопланетяне. Что с вами? Это надо что-то делать. Это что это было? Нам конец. Девочка, вот выходит два эти механиков. Это капитан. У нас случилось беда. Мы должны все это проверить. Так, вместе мы должны все выиграть. Мы не должны это все делать. Так, короче, идем. Нам нужно идти. И мы куда-то попадаем. Так, Марлин. Так, сейчас у нас проблемы. Ах! Зеленая слизь! С ними оберегаться. Не попадаем в зеленую слизь или погибнем. Ей, блин, не могу пройти. Проходим. Ай! Что ты меня толкаешься? Так. Окей. Мы должны все это исправить, ту проблему. Да, исправить проблему. А сейчас я буду залезать. Вот. Так. Так, вы не должны попадаться в эту слизь. Так, мы что-то, да, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так, найти. И куда вы все пошли? Мы должны... Дверь закрыта, нам нужен... Ищем. Ага, все, девочка всю работу за меня сделала. Так. Ой, ох, нет. Там они... Нет! Два механика погибли. Не знаю, что делать. Ну, и сейчас мы в каком... О, господи. Пришельцы! Человек куда-то вот сюда пошел, а? Да!
смогли! О, Господи! Что с этой стало? Все такое зеленое. Тут я не вижу этих инопланетян. Угу. Упс. Так, нужно идти за ним. Так, идем. Пришельцы! Нет! Ну да. Давай быстрее! Сержант Гейвин? Что дальше делать? Где нам падать? Может... Вот это, по-моему, падать надо. Да! Так, нашли какую-то слизь. Нужно быстро подняться! Давай! А здесь мы возвращаемся обратно. Давайте попытаемся второй раз. У нас второй шанс должен попробовать. Сработать. Да, там здесь доллар. Ребята, давайте попробуем второй раз это сделать. Но если хотите, чтобы я выжил, подписывайтесь, ставьте лайк на колокольчик. Да, я смогу не получится, то вы увидите снова это, который я буду. Что тут идет? Да не пофиг. Греймен.
капитан, что-то сегодня не получилось. Увидимся скоро.